Прийшов час по іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Поріна Проплан». годує і водночас захищає спонсор показу «Енвайр». надійно захистить собак та котів від кишкових паразитів. Щодня дарують нам свою безмежну любов, допомагають нам з посмішкою іти типу по життю. І завжди нас розуміють, звичайно, це наші домашні улюбленці. Вітаю вас! Мене звати Дмитро Бережний. Разом з вами у нашій програмі ми будемо обговорювати найактуальніші проблеми, пов'язані із здоров'ям домашніх улюбленців. Дмитро Бережний, кандидат ветеринарных наук, доцент анатомии, член правления Украинской ассоциации ветеринарных лекарей дрібних тварин. Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року у 2012 році. Номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. Симпатичний, веселий, грайливий. Все це про Йорка. До речі, це одна з найпопулярніших порід у світі. Проте, чи знали ви, що за рахунок своїх генетичних особливостей ця порода схильна до певних захворювань? Кульгавість, небажання бігати, гратися ці всі симптоми вказують на одну з таких хвороб. Яку? Дізнаємось далі в сюжеті. Дівчака у нас участить на виставках. ведет выставочную карьеру. Они там у нас такая очень дружелюбная, она со всеми так любит поиграться. Если кто-то домой приходит, она всех расцелует, это у нее обязательно такое, даже не животное дома, а такой как больше друг, такой любимый член семьи. Привіт, я чарівна русявка Аніта. Мені два роки. Моя порода одна із найбільш відомих у світі. Це йоркширський тер'єр. Я часто виступаю на виставках собак, тому мене не стрижуть, а весь час надягають папільотки. Найбільше люблю гратися зі своєю господаркою і зустрічати у нас вдома гостей. У мене маса переваг. Я весела, добра, кумедна, але разом із цим дуже відважна і смілива. Адже все-таки серед моїх пращурів були справ. Терьеры. Он год назад, они а до начала шкандибать, и что-то начало у нее в коленке хрустеть. Мы обратились к доктору Бережному, пришли клинику. Он нам посоветовал физпроцедуры, бегать на дорожке, плавание, укрепление мышц. Мы занимались, а эти физпроцедуры делали, ну вот как, две недели тому назад, это опять возникло по какой-то причине. Здравствуйте, Дмитрий Викторович. Привет. Привет, Талиса. Анита. Анита? Моя куколка. Станови ее сюда. Давно не было. Что-то случилось такое прямо сногсшибательное или что? Мы опять начали хромать на ножку. Что-то нас опять беспокоит она. Беспокоить. Она наш молодая вроде еще. Да. Присаживайся. Посмотрим, что у нас тут такое. Тут обе, обе коленочки у нее хрустят, но правая действительно больше, левая меньше. У нас проблемы, опять же, с коленной чашечкой, она у нее нестабильная, нестабильная. Этот щелчочек обозначает, что коленная чашечка, несмотря на вот совсем небольшое движение, м -м, пяточки, да, она выскакивает со своего места, то есть, ну, совсем небольшое. И каждый, при каждом шаге прямо, она ходит прямо, все хорошо. Угу. Как только начинает поворачивать вправо-влево, соответственно, она должна повернуть еще и ногу. И, соответственно, повернула ногу, выскочила. Хорошо, мы сейчас делаем рентген, угу. удостоверимся, что там произошло за этот год, ну и дальше уже будем принимать решение. К вывиху коленной чашечки а, имеют некоторые породы предрасположение генетическое. Соответственно, а, от... Относится оно только к микропородам. И э, суть в том, что коленный сустав у них вообще не такой, как у других пород. И вообще коленный сустав – это ну, один из самых интереснейших суставов в организме. Огромное количество косточек, да, бедренная косточка, больше берцовая, малоберцовая, пателя, она же коленная чашечка, две фабели, они же э, сизомовидные косточки, и еще там сизомовидная косточка подколенные мышцы. В норме коленная чашечка ездит на бедре по такому вот желобу. У нее есть две замечательные классные связки, которые держат ее от движения вправо-влево. Так вот, у йоркширских терьеров есть большая проблема. У них практически очень тонкие, нежные, практически несуществующие, я говорю раньше, связочки, это раз. Второе. У ершинских терьеров а вот этот желоб вот такой. Лечение патологии коленной чашечки тоже может занимать абсолютно два направления. При первой и второй степени это обязательно есть в этом смысле консервативное лечение. При третьей и четвертой степени только оперативное лечение. Если идет прогресс, без операции животное станет калекой. Если э, прогресса, развития заболевания нет и при помощи физиотерапии можно остановить это, то операция не нужна. Все хорошо, перемены получились, все как бы замечательно. Сейчас она э, на поскольку я покажу все. Та часть коленного сустава, которая нас интересует, называется коленная чашечка. Да? Она в середине должна быть. Данной собаке. Данной собаки, да. Проблема э, в том, что коленная чашка стоит не в середине, а с краю И пытается все время перейти на бок. Раз она не на месте, она пытается выскользнуть с этого места. Вызывает воспаление в суставе, сустав болит, ну и как бы начинается хромота. У нас сейчас степень патологии такая, что можно еще лечить консервативно, но можно уже лечить и оперативно. Консервативно, это вы должны, ну хотя бы раз в год ко мне приходить на контроль. Угу. Конечно же физиотерапия должна быть абсолютно постоянная. То есть плавание, да, каждый день. Нужно будет давать какие-то противовоспалительные препараты, чтобы контролировать воспаление в этой области. Второй вариант это оперативный. Это когда мы эту чашечку просто физически ставим на место и там, ну если говорить совсем простыми, словами, пришиваем. В чем? хорошие стороны и плохие стороны каждого метода. Консервативное лечение. Вам всю жизнь придется это контролировать. А, но в этом есть и плюс. Животное не перенесет операции. Это будет без операции. А, в случае оперативного есть положительные моменты. Мы раз и вылечили колено, но есть отрицательные. Для того, чтобы вылечить колено, оперативные методы нужно сделать операцию не супер сложную, не супер тяжелую, но это операция, это наркоз, это постоперационный выход, это постоперационный уход и так дальше, и так дальше, и так дальше. Какой метод выбрать? Это ваше животное. Вы имеете право, вы, вы должны этот выбор сделать. Доктор объяснил, что это практически у всех собак, вершинских терьеров это происходит. Чашечка выскакивает, протирается, и надо за этим смотреть или каким-то мерам может к другим прибегать. Нам доктор посоветовал два варианта, посоветовал или продолжать тех, что мы делаем, физпроцедуры, бегать, плавать, какие-то там витамины принимать. Когда она уже закроет свое чемпионство, когда закончит выставочную свою карьеру, мы уже потом подумаем, может, будем делать операцию, что-то уже будем решать. Господарям с чотирилапих пацієнтів я завжди нагадую, здоров'я їх улюбленців залежить від виконання ними простих профілактичних правил. Далі в нашій програмі буде йти мова про найбільш актуальну тему для наших господарів щеплення їхніх улюбленців. Я дуже люблю входити в гості. Тогда, когда меня вызывают к абсолютно здоровым животным. У него были раньше много проблем у этого пациента, но э, сейчас мне просто вызвали, потому что пришло время профилактически на нее посмотреть. Это здорово! Когда видишь здоровых животных, это ну это круто. Дочка, пошли встречать. Пошли. О, здравствуйте. здравствуйте! Привет! Да ладно. Да. Ой, так! Сначала со мной. <laughs> Мене звати Жасіма, мені 4 роки, вага 61 кілограм. Моя порода бурбуль. з'явилася дуже давно у південній Африці. Нашими найближчими родичами вважають мастифів. А от нашими першими господарями були європейські колоністи у Африці. Вони заводили собак породи бурбуль, щоб охороняти маєтки та їхні родини. Тому ми звикли до спілкування із дітьми. А нашими перевагами вважають розум, кмітливість та вірність. У нашей собачки есть особенность, потому как она перенесла ну, травму, операцию, и мы ее сильно так жалели. Она девочка умная, поэтому все это в свою пользу восприняла. Иногда мы идем, конечно, у нее на поводу. А так собака очень адекватная, серьезная выдержка у нее мы гуляем с ней допустим на улице без поводка и очень любит детей как мы уже читали там что-то изучали в интернете за эту собаку в юар а эта порода охраняет детские сады Дочечка, пошли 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 Год не видел что случилось? Болела? Не болела? Нет, не болела. Сегодня дегидратизацию э, сделаем и где-то недельки через, ну, полторы, не, через десять, значит, нужно будет еще раз встретиться, mm -hmm. чтобы уже сделать прививочку. Хорошо? Ой, mm -hmm. не, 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 на <с> пузе>, пузе у тебя все хорошо, на пузе все хорошо. Иди сюда, иди, иди ко мне. Вакцинация ⁇ это введение в организм наших пациентов веществ или полностью вирусов, полностью бактерий, частей вирусов, для того, чтобы организм увидел их и выработал в себе иммунитет. Людей вакцинируют в детстве в основном. Да? Время защиты от вакцинации у людей в основном длится всю жизнь. К сожалению, наши любимцы, они не обладают таким иммунитетом. И вакцинировать их нужно ежегодно. Условия вакцинации, условия того, что хотя бы год животное будет защищено от заболеваний, только одно. Одно единственное. На момент вакцинации животное должно быть здоровым. Животное должно нормально себя чувствовать, животное э, должно быть лишено э, паразитов, конечно же. Животное должно э, быть... Нормально получать нормальное питание, нормальный выгул, быть полностью здоровым. Что нужно еще доктору знать перед вакцинацией? Во-первых, перечень заболеваний, которые болеют в том регионе, в котором живет это животное, соответственно, подобрать правильную вакцинку. Во-вторых, очень качественно обследовать это животное. Потому что, например, если у него воспаление легких, хозяин не знает об этом. Еще раз, собака здорова. Я даю ангельментики. Вы завтра утром проводите декельметизацию перед едой. Через две недели, 10 дней минимум, я вас жду у себя в клинике. Мы сделаем вакцинацию. Так, это тебе э, препарат. Спасибо. Это тебе раз в три месяца. Тут хватит на год. Ага. Раз в три месяца даешь э, препарат. Ага. И чтобы тебе помнить было, тут написано, через какое-то время нужно это делать. Это наклейка на холодильник, повесишь, чтобы <творчать> не забыть. <творчать> а если вы до сих не стали счастливым владельцем домашнего друга, наступная рубрика «Стане вам у нагоди». Тут мы будем рассказывать про историю та особливості незвичайних порід домашніх тварин. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з представниками чудной породи Чаузі. За півроку цей милий безпомічний малюк перетвориться на справжнього екзотичного красення, дуже схожого на дику кішку Рись. Кошеня як і його брати та сестри належить до однієї із найбільш рідкісних порід киць у світі чаузі Ф1. Це порода гібрид. Батько цих кошенят справжній дикий кіт болотяна рись, а мама домашня китя. Унікальність породи у тому, що поєднати дику рись із кішкою дуже складно. Тому нині у світі налічують найбільше тисячі чаузі а в Україні живуть усього п'ять дорослих котів. Чаузі. Ф1. Один из таких уникальных представников – одноречный Ирси-Уша. Это очень редкая порода, называется Чаузи-Ф1, а, звать его Ирс. Ласково мы называем его Юрсюша. Мальчик наш еще молодой подросточек, ему годик, чуть больше годика. Вот. Весим мы 8 килограмм сейчас. Вот. Но так как эта порода достаточно поздняя, поздно развивается, как и дикие кошки, вот. они растут до трех лет, поэтому как бы, ну, мы ожидаем вес минимум 10-12 килограмм. Первого поколения у них полностью внешность как у камышового кота, выпуклый нос. Что, в принципе, у домашних кошек такого не бывает. То есть у домашних кошек у них скошенное. У Чаузи, у них вот как у диких котов выпуклые. У них очень большие уши. Вот, кисточки на ушах у суши большие, но могут быть и меньше. То есть не обязательно, чтобы были большие кисточки. Офіційно породу визнали та внесли до всесвітнього списку порід у 2006 році. Хоча розведенням чаузі американці почали займатися ще у 60-ті роки. Чаузі можна зустріти і у дикій природі, вважають фалінологи. Такі гібриди іноді зустрічаються у східних країнах. Зовнішні ознаки дикої киці в породі чаузі передаються впродовж п'яти поколінь. Унікальність чаузі у тому, що така киця поєднує у собі граціозність та красу дикої кішки із надзвичайно лагідним та навіть трохи боязким характером власники чаузі помічають неабиякий розум та у цих тварин. А ще кішка джунглів, на відміну від звичайних котів, які найбільше цінують незалежність, дуже сильно прив'язується до свого господаря. Вони дуже хороші компаньони. Єдинний нюанс, як би ці кошки, як і дикі коти, так і гібриди, являються кошки одного хазяїна. Це не та кошка, яку можна похвастатися друзям. Тобто, якщо ваші друзі прийшли до вас в гості, то чаузі, на жаль, спрячуться в основному. Тобто, вони не люблять чужих. В отличие от обычных кошек, они очень умные. То есть они на самом деле по характеру их даже называют кота-пес, То есть они могут мячики приносить в зубах, там палочки. Они очень любят воду, очень любят купаться. Еще у них очень такая интересная особенность, они не умеют мявкать, как домашние коты. Они издают очень интересные звуки, это что-то между рявканьем собаки, М'явканням кота і какого це ніде звірка. Заводчики чаузі кажуть, ця кішка не потребує особливого догляду, її шерсть менш алергенна для людей, проте слід звернути увагу на харчування. Система травлення у чаузі подібна до системи хижаків. Тому свіже м'ясо має переважати у раціоні цієї киті. Якщо ж ви вирішили завести вдома цю маленьку пуму, краще забирати кошеня у віці двох місяців. котята э, в принципе достаточно умные то есть они уже в месяц смотрят за мамой повторяют так как в природе тоже они повторяют за мамой кошкой вот поэтому они сами ходят в лоток, мы особо там их их не подсаживаем не к лотку то есть они очень умные дети отдаем мы котят уже ближе к двум месяцам то почему -то так рано потому что э, чаузи как я уже говорила они кошки одного хозяина и когда э, котята находятся долго с заводчиком, они как бы запечатляют человека, и потом им очень сложно переключиться на кого-то другого. Власники кішок чаузі розповідають, попри спадковість дикої кішки, чаузі, що живуть вдома, надзвичайно товариські. Вони можуть мешкати разом із іншими китями та навіть товаришувати із песиками. Дуже люблять дітей. Єдиним майбутнім господарям слід знати, ці кішки за своєю природою дуже активні, тому утримувати їх необхідно у просторих приміщеннях та побільше вигулювати на свіжому повітрі. Хтось із відомих сказав: домашні тварини це створіння, що люблять нас, більше нас самих. Тому будьте уважними до своїх чотирилапих друзів. З вами була програма Зооакадемія і я, Дмитро Бережний. Зустрінемося на п'ятому каналі вже за тиждень. Що час по іншому поглянути на харчування вашого улюбленця? Спонсор показу Поріна Проплан. годує і водночас захищає. Спонсор показу Енваєр надійно захистить собак та котів від кишкових паразитів.